Привет, ребята! С вами Ярик. И сегодня мы будем играть в игру, которую все сыграли. Это Animal Hospital, то есть больница аномалий, животных. И сейчас я пойду впервые ее проходить. Да, когда уже все, считаю, прошли, а я не проходил. Ну, просто мне не было интересно. Поэтому буду и начинать сейчас эту игру, да. Но фишки я знаю. Не все, правда, но знаю. Сейчас пока загрузится. Так, ребята, я уже здесь. Вот вижу посетителя. О, как я лагаю. Кофе! Верните себе рассудок. Если он достигнет нуля, вы умрете. Нифига себе! Я бла-бла-бла, бла-бла-бла. Еще интернет у меня говно. Куча. Я... вроде ты нормальный. Не смотрите вот так вот. Не подбирайте фотографию, а со стороны смотрите, потому что вы... В смысле стресс? Потому что если там аномалия, то вы можете потерять рассудок. Распечатать значок. Типа, ну, зарегистрировано. Вот. Я ненавижу свой интернет. Спасибо, я буду в комнате один. Хорошо. Иди на... Угу. Ну! О. А вот. Итак же, что тебе нужно? Как с тобой вот? Взять образец ДНК. Что получаю, я не понимаю. Да сучи ты! Наконец-то. Извините, ребят, что я ору, просто... Это мой замечательный... От слова нет. Вот, даже очень большого слова нет. Это... Не все замечательно. А, травы. Хорошо. Ура! А вот травы. Надо было хотя бы... А вот все. 6-7. Да вы издеваетесь. Это все будет долго. Я даже не смогу пройти первую смену, 2 смены за одно видео, потому что очень лагает. Молодец. Ну все. Я на всякий случай капли возьму. Где они? А, вот они. Капли. Извините, мне нужно было лечить одного клиентика. Что это получаю? Фотография подождет. В этой игру лучше с друзьями играть. Одному неудобно. А второй нормально. Мы тебя застрелим. Да. А, вот. Блин, не прошло полгода. Иди куда хочешь. Главное, от меня подальше. Следующее я пофиг пойду лечить. Вот она. Меня с собой впусти. Спасибо. Ложись. А давай ДНК. Быстрее.
Ой. Ты накакал мне на кроватку? За это я тебя отравлю сиропом для глаз. Я вернусь. Откройся ты. Так, стоять. Я тебя вылечу, надо... Так, нет, новеньких нет. Хорошо. Что тебе? Как раз глазные капли. Не зря брал. Что разговаривать? Это интересно. Доктор уже в пути. Главная аномалия в этой игре. Что было? Ну, все, вычислили. Это должно быть новый сотрудник. Я доктор Хару. Здравствуйте и пока. Некоторые, если что-то с своей стороны, просто продолжайте работать. Я общаюсь с вами безопасно. Спасибо. О, пока. Обидно, что ты уходишь. Тебя. Можно кофе попью, пожалуйста? Я помираю там как-то. Открыть. Давайте кофе выпьем. То есть тут кофе бесконечно, просто надо ждать какое-то время. Да-да, я здесь. Лучший сотрудник, который вас убьет. Да. Вроде, блин. Да, короче, пофиг, потеряю. Ладно уж. Что ничего не понятно. Благо, наконец-то научилась нормально работать. Я буду в комнате 5. Хорошо. Иди куда хочешь. Кофе. Он заваривается. Много заваривается, но ничего страшного. Вот как назло оно долго заваривается, вот чтобы не пил кофе. Вот ему надо кофе. Я сейчас потеряю рассудок. Да. У меня назначение. Да ё-моё, как я не успеваю за вами. Да что надо уйти? Еще пистолет куплю за бесплатно и тебя расстреляю. Ага. Это берем. Поговорить. Все, спасибо, я иду. Чисто слизь. А где? Где огнетушитель? Я как понял, мне огнетушитель нужен, чтобы убрать слизь. Ой. Не бойся, не поборю. Как убрать слизь? Руками убрать, ничего страшного. А вторую смертную убрать. Все замечательно. Гениальный врач. Ага. Травушек-буравушек, тебе подадаю, я буду жевать. Какие таблетки нам не нужны. Лучшее лекарство это травы. Жри. Молодец, издеваетесь. Ну, лечись. Теперь вы. Быстрее буковки говорю, пить надо. Шоколадку я не могу купить, мне мало. Этих чикатилок. Тьфу ты. Касса, подождите минуту. Извините, я не могу. Это сталкер, верно? Ты какой красивый, может идти твой хвост как колесо. Правда? Спасибо. Правда? Спасибо.
Немножко извините, я тут не успеваю. Иду лечить вас, не беспокойтесь. Вы не помрете, что надо, кленовый сироп. Жри и лечись. А, сейчас ты придешь, я пока там пойду посмотрю. Кстати, как там мой кофе? Благодарю персонал. Спасибо. А, ну все, это примерно последний. Нафига я закрыл. Готов! Забираю кофе. Надо попить. Вообще надо это экономить кофе, но я такой, ребята. Да не ойкай. Я еще даже тебя не важно. Гриб. Где гриб? Нифига. Сироп от кашля, окей. А где? А вот. Ешь, не пей. Все? Спасибо. Доктор уже в пути нас убивал, да. Здравствуйте, здравствуйте. Можно шага куда-нибудь смыть? Да? Спасибо большое. Пока. Каждую смену. Спасибо. Ребята, к сожалению, на этом мне придется остановиться. В то же время, как видите, поджимает. Да. Ну, на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ждите продолжения.